Так, это вот первый лифт. Вот я на 7-й приехал, вот он шум. Пассажирский, спускаюсь на 1-й этаж. Вот он шум. И где вы говорите, что, блядь, исправили проблему? Вы ее ни хера не исправили. Почему вы закрываете заявку, когда вы ничего не сделали? Заявка не исправлена. Вот. 1-й этаж. Грузовой лифт. Грузовой лифт. Закрываю. Слушаем. В общем, проблема не исправлена. С лифтами лифты скрипят. И хватит обманывать людей. То, что у вас все в порядке.